наш вагон. Васенька, Вася, сыночек, нам сюда, вот наш вагон. Идите сюда. Васенька, ну это же надо. Васенька, я тебя очень прошу, ну не пей ты больше. А я и не пью. Он больше не будет, мы за ним Всё, проследим. я уехал. Мальчики, никаких пассажков. Не-не-не, Нет, никаких нет. пассажков. Приобретайте билеты только в кассах вокзала. Сюда. В Здрасте, общем, девушка. Петюшка, эту всю ерунду в голову не бери. Финляндия страна спокойная, нормальная, хорошая. Отдохнете, покатаетесь на лыжах. Через пару недель вернетесь, и все будет хорошо. Так, все, проходите. Давай, заходи. Мы провожающие. Да, Я хорошо. первый раз его таким вижу. Никогда он так не С кем не бывает. Вопрос перевода твоего Василия в Петербург – дело решенное. Спасибо Катюша у большое. вас красавица. Моего Василия. Может, твоего Василия? Ты же меня за него сватал. Ну, Катюш, ну хватит тебе, ну. Я действительно считаю, что он парень хороший, перспективный. Я ему немножко помогу, а потом все будет. Он сам всего добьется. правильно? Да, все нормально. Анжела Григорьевна. Да?